к вам стучит кто-то старше вас, кто-то одинокий человек, который находится в дороге. А также к вам стучит молодой человек, возможно, ваш родственник приедет. А также может быть какой-то ваш друг, бизнесмен, возможно, школьный товарищ. Гремит. Гремит ваша бедность. Гремит. Вы от нее прекрасно защищены, но она там где-то далеко еще подгремливает, потому что вы уже находитесь в изобилии и достатке. То есть вы отделили себя, защитились от бедности. Замечательно. Дверь открывает. Возможно, вы разочарованы в любви, а дверь вам открывает молодой волшебник, какой-то манипулятор и император.